И когда пришло христианство, то люди стали делать маленькие храмы Ване. Ване, какому Ване? Саш, не слепи глаза. Угадайте, какому Ване стали делать храмы? Ване и Ване Купала. Ване. И Ваня стала называться Баня. Баня — это храм Ивана Купала. И в бане не мылись, не столько мылись, сколько ритуалы вершили. Да? Например, что делали? Те же самые камни, разводили огонь, нагревали камни, как у нас на камне сейчас, да? Поливали их водой, а потом били себя чем? Каким? Березовый. Березы. Как будто бегают сквозь священный березовый рощ. Да, скрывались таким образом, значит, преследовали, потому что христиан. И они построили вот эти вот храмы Вани Купала. В этих банях, или вот как сейчас бани называются, да? В них что делали? В них обмывали умерших. Потому что это маленький языческий храм бани. В них рожали женщины. В этих банях. В них лечили. Да. И вообще, когда куда-то на новое место приходили, то первым делом славяне делали еще нужник, да, туалет. И тут устроили баню. И пока рубили дом, жили в бане. Баня — это было первое строение, которое делали на любом посаде. Ну, камни выбирают специально, чтобы они не лопались, когда они... Некоторые, да, многие камни лопались. Теперь жили славяне в каких домах? Как назывались эти дома, знаете? Терема назывались, хоромы назывались. Землян. Вот в землянках никогда не жили славяне. И в избах славяне тоже никогда не жили. Строили на самом видном, самом красивом месте хоромы или терем. И вот посмотрите, например, если мы срубили с вами большое дерево, какой смысл нам его пилить пополам, если деревьев вокруг полно? Мы спилили большое дерево, сделали чашки, знаете, по краям дерева, чтобы на них другие бревна ложить. А чашки делать что на коротком бревне две, что на длинном две. Одинаково потрудишь. Поэтому лучше брали большие дерева, толстые, чтобы тепло было и прохладно летом. Делали чашки в каждом бревне. И потом всем родом друг на друга эти бревна накатывали. Получалось большое, светлое, огромное помещение. Терем или хором. В середине ставили печь, и печь его отапливала. И делать маленькие не было никакого смысла. Но когда начались междоусобицы, войны, то люди стали прятаться в лесу и строить, для того, чтобы переждать, избыть по-славянски. Стали строить избы. Изба — это временное жилище, чтобы избыть и переждать. Стали делать плоские крыши, дерном их покрывать, чтобы они были незаметные в лесу. А несколько изб, поставленных в деревах, стали называться деревья, потому что они среди деревьев стоят. А среди деревьев жить невыгодно, плохо, потому что там и комары, потому что там дым собирается, потому что там влажность, потому что там муравьи, потому что солнца не хватает, потому что сажать ничего нельзя. Да, плохо живут. И поэтому вот чтобы избыть и переждать, причем эта изба, она наскоро делалась, кривая, она начнет коситься, ее бревном подопрут и все. Чтобы ее можно было бросить в любой момент, не жалко, никаких украшений на ней не делали, ничего. И если вороги приближались, люди бросали эту избу и уходили. Даже если ее сожгут, они за день такую же построят. И поскольку это время затянулось надолго, то сейчас всякие плохие историки и чванливые зарубежные люди говорят о том, что русские жили всю жизнь, славяне, вот в таких кособоких избах. Что это наше традиционное жилье. А вот в Европе какие каменные хорошие строения. Но на самом деле те терема и хоромы, которые стояли на видном месте, их пожгли. Потому что они видны. Пограбили, да пожгли и так далее. А на самом деле наше традиционное жилье, вот или такой терем, или вот такое северное подворье. Вот такое вот, где вы живете, где мы трапезничаем. Вот крытый двор, где у нас стоят столы,
Там стояло что? Там стояли телеги, сани. Видели ворота и справа, и слева, чтобы сани в одни ворота заехали, а в другие ворота вышли. Там же, где сейчас у нас столовая, например, там был земляной пол, там был синик, сено, коровы, козы. Нужники тоже стояли внутри крытого двора, туалеты. И когда зима и суровые морозы, хозяева трудолюбивые все запасли на зиму, то вся семья сидела внутри этой избы, даже выходить не надо. Одни ложки резали, другие из кожи что-то шили, третьи горшки лепили, четвертые вязали и плели. И ели и ягоды, и грибы, и мясо, и все, что заготовили за лето. Поэтому можно было никуда не уходить, делали всякие разные работы, которые необходимо было сделать, и летом на это не было времени, потому что летом нужно было все собирать, сажать, сеять. И это был как необитаемый остров, такое вот северное подворье. И если семья разрасталась, старший сын, средний, младший, приводили потом невесту, жену, то к этому строению прирубали еще одну клеть, ну еще одну избу. И вот видите, у нас там комната, да? То есть комнаты могут прям прирубаться, и хозяйство будет разрастаться. И свое жилье есть у каждой семьи. И все они все равно все вместе находятся. Вот такое традиционное подворье. Вот видите, мы там прирубили кухню с той стороны. Понадобилась кухня перед лагерем. Мы взяли и прирубили сбоку. Можно еще что-то, еще. Ее можно расширять и вправо, и влево, хоть куда. Очень удобно. Тем более лес был бесплатный, его было много везде. Да. Вот что такое, например, изба. Ой, да, изба это избыть, переждать. Это не традиционное жилище. Да, только терема и хоромы. Светлицы, горницы, лесовые, трапезные. Столько много было хороших строений и помещений специальных для того, чтобы и плясать, и петь, и баять, когда рассказывали старики, сказки пересказывали. А дети, там, допустим, до 12 лет спали на печи, потому что там и тепло, а еще и потому что они должны находиться в среднем мире. То есть они не на полу и не на лавке, да, а на печи, на возвышенности. А когда становились старше, уже начинали спать внизу, на лавках. Лавки были ленивка, кутная, долгая, разные лавки. У них были разные назначения. И каждый предмет, он еще ассоциировался с каким-то явлением, или с какими-то богами, или божествами, или природными силами. Вот печь, это было главное строение в избе. Печь, она вот как мать рожает ребеночка, так печь рожала еду, во-первых, да? Во-вторых, там перепекали в печи, например, судьбу даже младенца. Если он недоношенный, его донашивали, делали тесто на травах, заворачивали младенца и в печь засовывали. Вот та самая Баба Яга, когда на деревянную лопаточку и печку, это она не ела, и не каннибалка она не, а она перепекала судьбу или донашивала хворого ребенка на этой печи. Печь, как пещера. Пещера, слово, от этого слова пещера слово образовалось. Вот. И относились с огромным уважением. Вот Иосиф вам говорил, например, по столу нельзя стучать, да, потому что это ладонь Бога, да, это вот то, что нас кормит. Стол это священно. Крошки нельзя смахивать, как наши дежурные смахивают со стола на пол. Это было очень наказуемо. Только на ладони в рот или на ладони в чашку, из чашки потом животным, еще кому-то. Но если на пол стряхнул, то в твоей жизни будут происходить такие же. С тебя все время жизнь будет стряхивать на землю и здоровье, и женихов, и богатство, и так далее. И заметив это, и за бережливость. Вот вы представляете хлеб, да? Надо, собрали зерна. Их нужно сохранить, например, большую, какую-то их часть до следующей весны, чтобы было что сажать. Не съесть, даже если тебе голодно, потому что тогда сажать нечего. Потом землю, представляете, вспахать ее, как это тяжело было вручную вспахать на лошадях, плугом, деревянным, железным. Вспахать, потом сборонить, потом засеять, потом
следить за тем, чтобы она взошла, чтобы ее не пожгло, чтобы ее не вытоптали. Потом все это собрать, потом обмолотить, да? Потом провеять все зерна, сохранить их, потом их на мельнице перемолоть, потом делать тесто, потом из теста печь хлеб. Какой, чтобы вот кусок хлеба в руку взять, надо целый год было трудиться в поте лица. И поэтому хлеб – самая священная пища для славян. Потому что неимоверно много труда требуется для того, чтобы его сделать. И когда человек умирает от голода, не просто захотел кушать, умирает, ему хочется только хлеба, пусть плесневелую корочку. Когда он проголодался, ему хочется, там, не знаю, миска, там, и сникерс, что попало. А вот когда умирает с голоду, только хлеба. Вот вспомните, в блокадном Ленинграде выдавали всем по маленькому кусочку хлеба. Ни картошки, ни консерву, ни кусочек мяса или рыбы, хотя вокруг была вода. А именно хлеб, потому что умирающие с голода люди хотели хлеба. Когда человек умирает от жажды, тоже я вам говорю, не раз со мной это происходило. Когда ты просто хочешь пить, тебе хочется и киселя, и морса, и компота, и лимонада, чего угодно. А когда умираешь от жажды, хочется только воды. Пусть она будет тухлая, зеленая, вонючая, но хочется только воды. Вот вода и хлеб – это то, из чего мы, собственно, и состоим. Это главная генетическая еда белого человека – хлеб. А вот черного человека, у него банан, главная генетическая еда. А у жителей Юго-Восточной Азии рис. Там даже нет хлеба, там только рис едят. А вот у жителей Латинской Америки кукуруза, маис. Основная их еда. Вот 4 расы Гоцваны: хлеб, рис, кукуруза, банан. 4 основные расы и 4 вида генетической еды. И когда нам говорят, хлеба надо поменьше есть, можно есть только хлеб. Потому что хлеб всему голова. Ну вот мы начали за баню, а закончили за хлеб. Когда приезжал археолог, он нам показывал какие-то такие маленькие крепости, которые строились на уступе, на какой-то такой поверхности, наклонной даже. И она была совершенно, вот посмотреть на ее конструкцию, совершенно как-то, невыгодно. И обстрел может быть очень, быстро можно обстрелять. И там жила просто одна семья. Вот. Вопрос в чем? Я просто не понимаю, нам археолог сказал, что даже непонятно до сих пор, почему была именно такая форма, почему такое как бы... Где, в какой стране, у кого, что? У славян. Из чего строили? Из дерева. Где? Удара Остроги? на возвышенность. Нет, ну если это Кремль, что такое Кремль? Нет, это не Кремль. А что такое Кремль? Кремль? Кремль это крепость. Из кремня, может, сделали. Нет. Нет, Кремль не Кремль, кремень там тоже слово есть из-за того, что он крепкий, как кремень. Ну а главное, это из-за чего его Крепость. Кремлем называют? Крепость. Вспоминайте буквы мы. Крепость тоже правильно, а почему? Буквы Потому что там Кремль – окормленная территория, чистоколом, ремень. да? Ремень. Крепость тоже укрепленная. Вот окормленная чистоколом называлась Кремль, как у нас с вами. Если бы у нас не было чистокола, Кремлем мы не имели бы права называться с вами. И вот в Кремле, во внутренней части двора, вот видели, у нас там один забор идет от конницы такой, помните, да? А второй вот такой чистокол. Вот внутри этого чистокола жил князь и княжья дружина. Вот наш лагерь называется княжья дружина. Они жили внутри этого чистокола. А посад — это все остальные. Гончары, мастера, торговцы. Они жили за стенами Кремля, в посаде. Я договорю или нет? И когда ворог приближался к этому княжеству, к Кремлю, то ворота открывались, все посадские заходили внутрь, вставали на стену, чтобы защищать. И дружина, и князь, и все посадские защищали свой Кремль за этими стенами. Вот окормленная территория. И поэтому, если, вот смотрите, если, допустим, я строю такой Кремль, ограждаю его чистоколом, это означает что? Это означает, что у меня есть точно дружина. Потому что так как я, во-первых, это все построю, чем я буду рассчитываться с людьми, которые строят, да? Чем я буду кормить дружину профессиональных воинов. Их же надо кормить, они тренируются с утра до вечера, как вы, с мечами, да, с луками, да, с лошадьми. Значит, их нужно кормить. Кто будет кормить? Посадские.
Потому что посадские будут 10-ю часть своего заработка отдавать или еды воинам, для того, чтобы воины обучались как можно лучше, и если случится беда, смогли защитить всех. И ратников, ну, и, то есть и ремесленников, и женщин, и детей, и стариков. И князь этим всем управлял. Вот у него есть дружина, вот есть ремесленники, вот есть посад, вот есть жрецы, которые выполняют все требования обряда. И все сдают десятину на содержание и дружины, и для жречества, и для возведения укрепленных построек. Да. А вот там вот были поляницы, просто у нас в учебнике литературы было написано, когда там читали былину Ильи Муромца, то, что было, встретила там поляницу, то есть женщину-богатыря. Такое было действительно? Были ли женщины-воины? Да, поляницы. Да, были. Вот здесь, прямо у меня на выходе из Кремля, на старых воротах, в 1932 году велись раскопки серьезные очень. НКВД даже охраняло это место. Там откопали женщину-воительницу с двумя длинными косами, слышишь, да? Эль, слышишь, да? Про женщину-воительницу, которую здесь откопали. Поляницы. Я тогда сначала все начинаю. А их называют поляницы? Еще раз, в 1932 году здесь, у входа в Кремль, НКВД охраняли археологические раскопки, потому что там раскопали уникальные для этой территории захоронение, где женщина была с мечами, в воинских доспехах, две косы у нее. Наверное, боевым. Значит, она была не замужем, да? Вот. И что свидетельствует о том, что были женщины-воины. И мы эту женщину вот даже вот с Лизом Александром Сергеевичем видели. Она приходила в храм, приходила в терем. Не раз ее видели. А потом куда делась? А? Успокоилась? А потом обряд сделали, по-моему, да, в храме? Ворота пришел, сделал в храме обряд, она ушла. Ну или не стала появляться. А где это тело, вот это вот кости там? Неизвестно. В архивах мы пытались найти, была совершенно засекреченная информация, потому что нормандскую теорию поддерживают. А что за И нормально? все, что выпадало из... Ну, что мы пригласили варяг править нами. Такая нормандская теория. Историки ее придерживают. А у меня еще два. Тебе это все понятно? Да. Какая теория? Как она называлась? Забываю Ну, постоянно. давай сначала буду рассказывать. Ты сначала запоминай то, что я говорю, а ты спрашиваешь, еще не запомнила то, что услышала. Это рефлексия. Вот очень важные вещи, просто их надо знать. А она именно погибла в какой-то там войне, битве? Неизвестно. А она была вот целиком или там по Да. костям? Да. Ну, были определили, что это женщина, ну, видимо, по косам. Ну то есть ее убили, да? Ну, или умерла, или убили, я не знаю. Ну, раз ее хоронили в воинской одежде, значит погибла, а не умерла. То есть на этом вот получается... Потому что кто, Перун или Велес? Да? Велес, если это мирность, а если в бою, то это Перун. А у вас нет дружин девушек? Помните, мы смотрели фильм Ярослав? Когда он говорил, откройте ворота Волга, вот, я иду. Да, потому что считалось, что с мечом в руке, если погиб Витязь, тогда он будет только в так называемом раю, Лирии, в Волгале. А если нет, не в бою, тогда все, и даже не с мечом, и не в доспехах хоронить. А в белой длинной рубахе там и так далее. И поэтому очень важно было для воина профессионального погибнуть именно в бою. И раз эту девушку хоронили с мечом и вооружением, значит она погибла в бою. А у вас есть дружины девушки? Ну вот, вы. Ну, у нас же как, вот сейчас славянская дружина. А если говорить о взрослой какой-то дружине, то у нас есть вожатыми своей роды такая задумка, что мы присматриваемся к вам и потом выберем из вас дружинников и будем и дальше дружить и готовить. Тогда, когда у нас здесь будут уже и для взрослых, и для иностранцев, всякие разные дела, то наши дружинники, как 33 богатыря в как говоря, будут выходить и демонстрировать свое умение и в верховой езде, и в стрельбе из лука, и в метании копья с улицы.
фехтование на мечах, чтобы показывать миру нашу славянскую вот традицию. А вот вы говорите, что историки придерживаются нормандской теории. Получается, что историки не правы. А откуда вы знаете, что было? А есть много летописей, которые не канонизируют. То есть выбирают, да, что сделать общим достоянием, что включить в учебники, а что нет. В зависимости от той, какая политическая ситуация. Поскольку нормандская теория, она при Романовых, а Романовы это немцы, то немцам было выгодно переписать всю нашу историю, потому что в Российской академии наук были одни немцы 50 лет, не знающие русского языка даже. Первым русским академиком был Ломоносов, который всячески опровергал и боролся с той историей. Написал собственную, но сразу после его смерти в тот же день опечатали его архивы и сожгли, уничтожили. И Рыбаков, такой ученый советский, он придерживался тоже как бы официальной этой версии нормандской. И я с его учениками знаком, они говорят, мы по всей территории Руси откапывали вот каралунги, мечи, не такими, какими вы тренируетесь, большими. Никаких других не было. И он говорил, если вы настоящие историки советские, закопайте их назад в землю и никому не расскажете. Потому что это опровергало существующую теорию. Потому что никаких славянских мечей не было, ни одного не нашли. Ни славянского седла, ни славянского меча. Потому что это и есть славянские мечи. Каралунги там и тюркские седла, которые тюркские называют. И те викинги, которые ушли на север, это несколько отрядов, которые ушли отсюда туда. А все остальные были здесь. И под Смоленском, Гнездово, 4000 курганов викингов. А во всей Скандинавии 3 кургана. Что ж, они всех сюда тащили хоронить, что ли, под Смоленск? Нет, конечно. Поэтому история наша совсем другая. Если знакомиться и с предметами, и с археологией, и с летописью, и с текстом, то обнаруживается, что она совсем не соответствует той, которую нам рассказывают. И одна из моих задач, как ученый, это как раз вернуть настоящую историю на страницы мировых и учебных, и научных изданий. А для того, чтобы вернуть, нужно место, где это можно показывать, рассказывать, и не только там, вот как сейчас у нас детский лагерь, а и научные конференции, и форумы, и музеи, вот там фундаменты большие, я строю музей. И будет музей древнеславянской истории и культуры. Чтобы предъявить всему миру убедительные доказательства совершенно другой славянской истории. И собираю вокруг себя всех мастеров, единомышленников, ученых, реконструкторов, историков, для того, чтобы мы могли это показать. Самая древняя, самая волшебная культура у нас, из которой произошли все остальные, большей частью. А мы ее сами не знаем, из-за каких-то политиков, которые исказили всю эту историю на одном из этапов нашего государства. Империя называлась, последнее название империи Тартария. И жили на ней тартарийцы, откуда слово рийцы. И она включала в себя все границы, все открытое человеческом пространство. Был такой период. Потом она становилась все меньше и меньше, потом вот создали Московию, в нее входила Москва и Рязань, всего 2 города. И Пугачев, на самом деле, это фамилия у него была совсем другая, имя. Это кличка. Пугачев запрещено под страхом смертной казни было называть его фамилию. Это был последний царь империи. Его казнили в Москве на лобном месте, везли в эту Москву в цепях, хотя столица уже была в Санкт-Петербурге. И смысл какой? Если столица в Санкт-Петербурге, зачем его везете в Москву казнить на лобном месте? Потому что последнего царя империи нужно было казнить в последней столице империи. Вот такой же вам вопрос, который вы можете задавать учителям истории в школе. Ничего им не доказывая. Вопрос простой. Зачем Наполеон брал Москву? Все уже знаете, да, что Наполеон брал Москву? Скажут, как зачем? Потому что он воевал с Россией. Правильно. Но вы тогда спросите, а зачем ему нужна была Москва, если столица была в Санкт-Петербурге? Туда дороги были проложены, там вся казна была. Зачем в деревянную Москву через леса и болота, потеряв всю армию, по сути дела?
Ответ простой, потому что Наполеон хотел стать императором. А чтобы стать императором, нужно захватить трон империи. А трон последней могущественной империи был в Москве. И ему надо было дойти до Москвы, обозначить то, что он до нее дошел, и вернуться назад. Бросил армию, обозы, все, и слинял. Все, теперь он император. И зная это, Кутузов отошел, это никакое гениальное не прозрение, знает, об этом знали все. Он просто отошел на 2 километра от Москвы, говорит, ему Москва нужна, пусть он придет, посидит и уйдет, даже не надо с ним сражаться. Так и сделали, отошли, он посидел у горячей Москвы и ушел. Можно вопрос? Да. А откуда вышло выражение «Москва от спички сгорела»? То есть от свечки сгорела. Ну как, деревянная, потому что вся была. Ну, это просто присказка. Виталий, А от чего же она сгорела? Конечно, она сгорела от огня, да. а кто такие арии, вот, по сути своей? Ну, арии это вот славянские племена, объединенные на одной территории, под одним ведическим. Копное право, ведическая система. Ну, копное право это в последующем, а так вот, ведическая конструкция, космогония, традиция. Ведическое ведаю, это значит знаю. И те славянские белые племена, которые были объединены, самые близкие к нам немцы. Мы с немцами, вот если взять одно дерево, и с него 2 ветки, да, вот это просто разные ветки, а дерево одно. И самая большая ошибка и для немцев, и для нас, то, что мы воевали в Великую Отечественную. Арии воевали с арией. Стравили другие народы, сделали так, чтобы мы подрались между собой и перебили друг друга. То есть, получается, это была эдакая, как гражданская война, потому что, как Ну, вы по говорили, сути от дела, одного да. дела, Да, по сути просто дела. страны, просто море, там водой разъединено, и все, и вся разница была. Нет, ну разниц было много к этому времени уже, понимаешь? Но идеологически, всякие разные. По принципе, режимы были одинаковые, что у Гитлера, что у Сталина. Та же самая тирания была, те же самые 2 вождя, все подчинено военной машине. Но здесь у нас территория огромная, пространство огромное, их очень сложно организовать, когда такие большие пространства. Аппарат управления, подавления и дисциплинирования должен превышать количество граждан живущих для того, чтобы такую территорию дисциплинировать. Потому что ни один указ, какой бы ты ни издавал, пока он дойдет до куда-то, пока там его исполнят, не исполнят, то есть там уже правителя этого может быть не будет, не того, кто издал этот указ. И поэтому очень сложно. И существовать такая территория может очень эффективно, если все вдохновлены одной идеей, одной традицией. Вот была традиция славянская, да? Она была для всех одинаковая. Традиция это то, что потом стало называться религией или верой. Где было все прописано, отношение детей к взрослым, там, календарь весь, когда что сажать, когда что выращивать, когда ремесла передавались из поколения в поколение. Когда на роду, родовые книги были, родовые в каждом храме. И на роду было написано, кто ты такой, сколько 10, 20, 30 поколений твоих предков занимались чем. Эти были шорники, эти были кузнецы, эти были гончары, эти были воины. И ты точно знал, что ты потомственный гончар, воин, кузнец. Знал все секреты этого мастерства или ремесла. А когда родовые книги пожгли, ты не знаешь, кем ты был, к чему ты более всего. Более того, начали говорить, что самые нужные для людей профессии какие? Это учитель, это врач, это самые важные для людей, правильно профессии? На самом деле, самые ненужные. А сейчас стали, да, самыми непрестижными, самыми низкооплачиваемыми. Так же, как и военные в шатре, самые важные. Приходится очень много. А сейчас кто? Всякие певцы там, да? Да ладно бы актеры. На самом деле актеры тоже, все сравнивать с Голливудом. Понимаешь, сколько там получается. в самих актеров. А здесь, Голливуд- здесь актеры все на энтузиазме работают. Здесь нет ни одного актера, который стал миллионером. Нет, понимаешь? Поэтому это искусство. Вот люди настоящего искусства тоже в самом низу. А те, кто под фанеру скачут,
там большой не парил, вот тебе там живешь, понимаешь? Те гонорары. Хорошая картошка. Каждый актер он выносит Конечно. слово при совершении. Они, как он одевается, как он говорит, как он двигается, как он думает. Понимаешь? То есть каждый деятель культуры – это деятель культуры. Это как жрец. Вообще откуда возникло и актерское мастерство, и музыка, и поэтика? Она возникла из традиции. Потому что традиция говорила языком богов. А говорить языком богов можно только божественными словами, действиями, звуками. Поэтому, а боги были три рода, да? Они такие дяденьки, тетеньки, с теми именами, там, какой-то личной историей. И поэтому люди хотели уподобиться богам. И не уподобиться, а сделать им приятно, как своим старшим. Наталья Владимировна, а вот моя бабушка, она стала атеистом после очень печальной истории. Наверное, девочки не знают. И у моей мамы есть родной брат, который ее младше. Это он мне пришелся как дядя. Но через 7 часов после моего рождения он умер от сахарного диабета. И вот то, что если Бог такой и она говорит, если Бог такой всемогущий, все умеет и все может исцелять, то почему он не помог дяде моему? Вот. Значит, пришла его пора. Ну, ты же понимаешь, это не А он аргумент. умер в лет 15. Это не аргумент. Почему тогда войны, почему страдания, почему болезни, почему несчастье? Это люди. Потому что мы это Это он заслужили, даже потому вот что мы это не... Бог тут ни при чем, Вот Бог мне всех рассказывали, любит. то, что он даже на девочек не обижал вообще никак. То есть вообще очень мало когда грешил. И когда он разбил любимую тарелку бабушки, она ему мама приходилась, то он подмел 5 раз всю квартиру добровольно и убрал за всеми, чтобы искупить вину. Ну, хороший человек. А тогда почему его наказал Бог? А почему ты считаешь, что он его наказал? Может, он его как раз и забрал к себе? Бог забирает. Он его с лучших забрал. Наказание это не значит, если он к себе его забирает, это не наказание. Он говорит, ну, хватит тебе мучиться на этой земле, возвращайся. Он сильно мучился, потому что там типа в пирожине там пересыпали глюкозы или еще чего-то. Он ее съел по несколько таких же точно, где пересыпали. Ну ты же ответ И он услышала или не услышала? Ну да. Ну ты согласна с этим, если подумать? Или нет? Подумай. Может быть такое. подумай. Может абсолютно. Вот смотри, когда человека не стало, да, умер. Вот он умер и лежит. Ему больно? Нет, Холодно? Жарко? нет. Ничего. А мы плачем. Почему мы плачем? Потому что из жизни ушел. Ну и что? Потому что мы кого жалеем? Себя. Мы себя жалеем. Что мы теперь без этого человека как дальше будем жить? Вот он нам был приятен, интересен, и помогал нам. И столько мы друг другу всего сделали. И мы себя, чем больше мы себя жалеем, тем больше мы плачем и так далее. В принципе, когда люди плачут, они в себя все же. Ну да. Нет, не всегда. Ну почему? Вот ты смотришь кино, и там умерла какая-нибудь собака, а ты плачешь. Почему? Что, ты себя жалеешь? Как собака, которую ты знать не знал. Нет же. Поэтому нет, не всегда мы плачем, когда жалеем Мне только вот учительница говорит, наша классная руководитель по русскому языку и литературе. Он говорит, плакать нужно только когда чужое горе, а на своим Очень можно молодец, не очень молодец, очень правильно. Вот она у нас Это трудно сделать, но это правильно, он говорит очень правильно. Потому что когда вы плачете над своим, вы включаете свое эго. А во всех культурах, вот мы сидим у огня просто, самое дорогое, самое священное – это огонь. Огонь греет, огонь светит, огонь дает нам еду, огонь помог нам добыть железо. И очень много чего. Горшки сделать, стекло. лампочки первые начинатель рода лампочек. Вот он сидит, точнее горит. Лампочки тут ни при чем. Ну как, они же горят как огонь. Не так уж прям сильно, и не всегда обжигающие. Это другой свет. Это совсем это искусственный свет, а это настоящий. Она, наверное, имела в виду лампы масляные. Да, это греет. А ты знаешь, Ну ты знаешь освещение. Вот я когда в детстве заходил в дом, да,
Бабушка мне говорила, что, захворал, что ли? Ну что, под крышу-то влез? Что в доме делать, если есть дела и удовольствие, и что хочешь, и работа на улице? В дом ходили только тогда, когда или захворал, или поспать, или дождь идет, или снег. Да? И то не всегда, ни в дождь, ни в снег и так далее. Можно под лопухом огромным укрыться Просто, и весь просто. дочь. Не, ну зачем под лопухом, если у тебя дома? Кстати, подождем еще. Понимаешь? А что влазить? Теперь ты говоришь там про свет. А свет зачем? Вот свет есть, да, дневной. Ты делаешь всякую работу. Все, солнышко село, легли спать. Но при условии, что ты встанешь, когда оно будет вставать. Понимаешь? Поэтому ты встаешь или в 5 утра, или в 6, или в 7, или в 8, в зависимости от того, зима это осень или лето. А ложишься, когда солнышко садится. И солнце подсказывает тебе, когда вставать, когда ложиться. И искусственный свет совсем не нужен. Но у нас же ритм другой, и большей частью мы теперь сидим в помещении, и поэтому мы себе там включаем свет этот искусственный. И так далее. Получается, что летом ложились позднее. Летом ложились позднее спать и раньше вставали, потому что год летом, один день год кормит. Очень много работы нужно было сделать летом. Поэтому вставали как только можно было. Больше того, даже вставали, когда темно, хозяйка, чтобы подоить первый раз корову. Она вставала, доила, ложилась, потом вставала опять. в 6 часов. Нет, когда ты знаешь, что на тебе ответственность, то ты встанешь всегда. А где пояс и Да и будильников не надо. Никаких будильников, ничего не надо. Сами вставали. Ты же ни на кого не работал, ты работаешь только на себя, на своих родных и близких. И ты знаешь, что ты сейчас делаешь это, а осенью у тебя будет вот что, зимой у тебя будет вот что. Все для себя. Ну и для своих родных, любимых и близких. Поэтому все вставали, даже не... Ну не хотелось там ребятам, может быть, вставать, да? И поэтому вот у костра посидеть, рассказы послушать, все, ну... страшилки обычно Страшилки обычно рассказывали. Ну, все равно, это вот стемнело, это уже когда? То есть мы бы еще час посидели, два, и все. Поэтому наша цивилизация, она другая. Глупо ее ругать, правильно? В ней есть свои плюсы. Но если это действительно плюс, например, появились самолеты, поезда, это значит что? Это значит, что мы стали друг к другу ближе. Теперь мы быстрее можем оказаться там, где нам нужно оказаться. Появились телефоны. Теперь мы быстро можем сообщить о своей беде или поделиться своей большой радостью с Или другим в человеком. гости позвать. Появился скайп. Да? Но бла-бла-бла-бла-бла ни о чем, это фигня. просто позор. Это просто позор. Да? Что было на Руси. Что лишний раз язык об зубы бьет, ни о чем. Это как бы считалось, ну, А вообще очень мы ни о низким чем. признаком. А у меня вопрос, почему трапезную назвали? Потому что там трапезничали. Ну вот, Трапеза — это значит прием пищи. Прием пищи. Почему назвали именно трапеза? Вот у нас назвали прием пищи, а раньше трапеза. Вот как это вот, как паук, да, это ведь как сплетение, да, вот украшение тоже сплетение. А вот почему трапеза? Ну потому что то же самое, разложи слово. Оно что раскладывает. Ра там есть? Тра. А что такое тра? Ну, ра, что такое вообще? Ра, солнце. Это бог солнца был. Ну, не было. это даже не, это не Бог. Это Вот, свет. вот есть Ярила, да, солнце. Ну, разные называют. Ра это божественный свет. Это не тот свет, который светло или темно, а это свет, который дает жизнь всему живому. И нам в том числе. Это другого рода свет. Да? Это такой духовный свет. И поэтому вот утренний божественный свет, как называется? Рассвет. Ра, свет. Свет Ра. А дуга, бога Ра, как называется? Радуга. Ра, дуга. Да? Дуга бога Ра. А закат? Да? Мы сейчас про Ра говорим, потом про все остальное. Сейчас Даже про Ра примеры мне еще приведи. Борода. Радость. Как радость говорится? Ра даст, да? А борода. Ибо Бог Ра дал. Бог Ра дал. У 2/3 мужчин на планете Земля волосы на лице не растут. У 2/3 мужчин. Только у славян, ну, как бы у белой расы, да, растут волосы на лице. Это антропологический признак Ра, избранной расы. Это Ра.
Борода. Поэтому в копном праве первые 3 пункта у славян были по бороде. И поэтому они шли на костер и на дыбу, отказываясь... Дуга. Дуга. Когда Петр Петр, первый да, заставлял. когда Петр первый заставлял, у самого не росли. не Нет, у росла него там борода. росли 2 палочки. Вот. И шли на костер, отказываясь сбривать антропологический признак расы. Понимаете? А говорят, Петр это делал якобы, чтобы гигиена, да, посмотреть? А что ж тогда вшивые парики на всех одевал? А еще даже с кошельками. Были. Гигиены тут никакой нет. Итак, арам еще не договорили, да? Вот я как раз ара. Да. Получается, у нас сейчас пишется борода. Это вот что, это тоже для того, чтобы Подмены. были корни? Ну, это начали придумывать искусственно, разные правила, как писать. Так, как слышишь, так и пишешь, по идее, да? Борода. Спроси, если про арам. Ну да, про ра. Да, справа. Вот это правда, что ро, ру и ра это почти одно и то же, потому что Россия. А Ну мы да. говорим Да, правда, Россия. правда. Почти одно и то же. Ура! Почему мы говорим? Под хоругвами ура, грянем громкое ура. Мы же не говорим йо-хо! Это на Диком Западе, на бычках Да. А скажут. мы говорим ура, да? Потому что как называлась, знаете, Волга до конца 17 века? Ра. Ра. Река Волга называлась Ра. Волгоград. Град. Здесь же. Да. Игра и так далее, и так далее. Очень много слов. Раковина, кованина, потому что, да, это ковать. А ракушка кованая. Кованая ра. Или дерево, растущее у реки. Ракита. Ракушка. Машка это маленький, а ра солнце. Ромашка. А можно спросить? Оно как солнышко. Да, сразу видишь, А что можно оно как спросить? солнце. А слово раки, там же есть это? Раки, да, живущие в реке. Ра была река, и Ра был божественный Слово свет. край. Край. И когда я там с христианами полемизирую, спорю там на телевидении, они мне говорят, да не было никакого Ра, вы крамольник. Я говорю, простите, кому я мольник? Гра. Вот, это по поводу Ра.